Здравствуйте, уважаемые любители поэзии. Целый месяц и целый год, и еще больше отведено нашему народному поэту Калмыкии, классику Давиду Никитчику Гультину. Я начну с посвящения поэту, которое было написано после встреч наших в далекие 70-е годы. И вот сегодня это все мне вспомнилось, и родилось стихотворение «Завещание». Твоя вселенная, поэзия степи, в ней мудрость предка, как ковыль седого. Твоя вселенная, мелодия души, открыта, словно книга богослова. Мне эту книгу суждено читать, к тайне поэта сердцем прикоснуться и слову с благодарностью внимать от первой удачи до скорбной минуты. Весною степи пробуждение застать хрустально-звонкой жаворонка-трелью. Мне свыше суждено счастливой стать в твоем прекрасно-солнечном апреле. Я верю в предписание судьбы, поэтам завещанное жить во имя. Твоя вселенная, поэзия степи, моя вселенная, Давида имя. Разрешите представиться, Татьяна Бодакова, член Союза писателей России и Международной гильдии писателей. Мною издано 8 книг, стихов и малой прозы. Участвую во многих литературных фестивалях, конкурсах, становилась лауреатом и стала членом писателя в 2017 году. С тех пор произошло очень много событий. Второе мое посвящение маме, отбывавшую жестокую, незаконную ссылку в сибирском городе Ханты-Мансийск и родившую меня в год смерти Сталина. Называется «Весна 53-го». В том далеком апреле от сна пробуждалась природа. Еще бушевали метели в краю леденящих снегов. В том родимом апреле моя мама просила Бога день добрее и ночь милее для пути на свет моего. Но в далеком апреле весна не спешила в бараки, не звенели теплом капели для спецпоселенцев запрет. И в далеком апреле среди унижения и мрака час предутренний не поверил, свободой забрезжил рассвет. В том далеком апреле, сбирая надежду в ладони, пред лампадами на коленях наши эджи умели ждать. И в желанном апреле среди унижения и мрака жаворонка степного трели в крике дочки услышала мать. Весь апрель отведен прекрасному празднику, фестивалю тюльпанов. В нашей республике нет ни одного поэта, который бы не посвятил свои строки такому чудесному, волшебному цветку. Называется «Небесные тюльпаны». Бутон тюльпана, как священная лампада, мерцает на ветру, храня земли покой. Какой волшебник, пролетая здесь когда-то, рассыпал огоньки божественной рукой. В степном краю, прожженном солнцем и ветрами, нам небеса дарят неземную радость, цветком весенним любоваться и словами воспеть красу твою, тюльпан, в награду. Склонюсь к тебе и прошепчу слова любви я, ты мне киваешь, ароматами пьяня. Скажи,
где прячется магическая сила, что так безудержно влечет к тебе меня. Души моей струна твоей коснулась дивно, и в тот же миг я чувствую любви восторг. С родною степью я сливаюсь воедино, ее частичка я, земли живой росток. В конце прошлого года в издательстве «Стелла Германия» в серии «Эксклюзив» вышла эксклюзивная книга одного из моего стихотворения «Калмыцкий чай» в переводе на более чем 50 языков мира. Она называется «По кругу солнца». Джумбу порою супом называют, а кто-то и нектаром величает. И без сомнения калмык лишь знает всю цену удивительного чая. В нем солнце утреннего ясный свет, и трав степных настой и аромат, от молока его нежнейший цвет, изюминка, лист лавра и мускат заправлен солью, это соль земли, крепчает мускул, станет зорче взгляд. Пиалу чая утром ты прими, горячим выпей, зарядись, сорат. Джамбу в народе свято почитают, заслуженно нектаром величают. Красавица калмычка, что его вам сварит, тепло души, словно бальзам подарит. 21-22 год был для меня, можно сказать, урожайным. Вышло в свет три моих книги. «Благословенный день» – это проза. «Счастлива я» – стихи вышли в издательстве «У Никитских ворот» в серии «101 поэт 21 века». И вот названная книга «По кругу солнца». Проходило много встреч с читателями, с учащимися лицеев, школ и любителями поэзии. Подготовлено несколько презентаций на площадке литературной гостиной Международной гильдии писателей. После одной из поездок у меня родилось стихотворение, которое называется «В краю поющих барханов». Есть у нас такой туристический комплекс в Калмыкии. Не знала, что бывает рыжая грусть, ярко-оранжевая безысходность. Здесь солнце с ветром огненный союз, дома рева дневного мимолетность. Уж не услышать жаворонка трель, не выглянет и любопытный суслик, а гордого орла полет теперь лишь изредка может увидеть путник. Пустошь, пустота вокруг пустынна, не зацветет пусть даже пустоцвет. Степь матушку седую отодвинув, пустыня здесь наводит марафет. Туристов любознательных поймешь, бархан поющий запечатлит фотограф, но душу степняка не растревожь звук надвигающейся катастрофы. На километры выжженная даль, бархан поющий, живое с горячим солнцем разговор веду, живое лишь оно, вокруг печаль. Устал мой взгляд от желтизны, и вдруг течение времени богоугодно, а зною палящему и невдомек, надеждой крохотной ты стал сегодня зелененький полыни стебелек. Ну, а сейчас лирика. Ностальгия. Вспоминаю вечер, синий-синий, за окошком маминого дома. Во дворе сарайчик снежно-зимний, в замок превратится невесомый. А колодец станет Санчо Пансой, тополь нарядится Дон Кихотом.
Машет он отчаянно и страстно снежной веткой, будто ждет кого-то. Вдруг мелькнет красотка Дульсинея, звонким смехом зазвенит округа. В этой сказке я жила взрослея, глупая, вся в ожидании чуда. Погашу я свет в своей квартире, выгляну в окно. А где же сказка? Где ты вечер тот чудесно синий? Мама, печка и в углу салазки. Май. Колдунья в сиреневом платье, куда ты меня все влечешь? Сиреневой тайной объятый, я словно шальной майский дождь, таким бесрассудным, влюбленным, обрушусь, не зная преград, в волшебном сиянии лунном, нечаянной встрече я рад. В сиреневом мае вновь маюсь, пьянит лепестков аромат, колдунью свою не узнаю, не шалый ли май виноват. В декабре для тебя зазвенят капели. Вдруг звезда подмигнула с крыши. Видно, звезды слегка захмелели. Я к весне не готова, слышишь? И луна повисла вопросом недосказанности бледный свет. Пусть останутся зимние грезы приглашением в весенний рассвет. Прошуршит таинственно осень, вновь закружит поземкой метель. На морозе сквозь снежную просить, где-то мается мой апрель. Это стихотворение будет как пожелание всем читателям и слушателям сегодняшней передачи. Жить. Жить. Такой выпал жребий, и другого не будет. Солнце в сполох на небе, яркий день дарит людям, а рассветы, закаты и цветы полевые, ах, влюбленных объятия навсегда, как впервые. Два бокала вина, танго под саксофон, с орбиты сошла луна, сохрани этот сон. Зов тюльпанов в степи тебе пропоют ветра, за весной поспеши, помечтай у костра, расскажи свою боль звездам в летней ночи, сердце ты успокой под мерцанье свечи, а друзей береги, их осталось чуточек, душу кто взбередит звонком среди ночи. Не брони эту жизнь, ведь другой и не будет. Снова дню улыбнись, будь счастливой в будни.